Je me parle français. C'est une fenêtre. <laughs> Это все. <laughs> Привет! Гутен так, meine Damen und Herren. Сегодня полиглот, та полиглотка. И це лайка, і от стартап шоу ми стартуємо. Начинаємо. И дальше, как пощупать голограмму? тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кто такой Маскот? Игра симулятор хлеба, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Запанишься, чего по Мазерати. А также зачем дети играют во взрослые игры и как на этом заработать? Тра-ла-ла-ла-ла. Поговорим с нашим гостем Владимиром Тарновским, директором концептологии Kids Will. Ну а також Викторина, йо, цебу Это была читка от Сани. А здесь у нас подарочки для самых умных и разумных и внимательных, кто правильно отвечает на вопрос Викторины в конце программы. И просто сегодня мы не знаем, відбувалося. Отже, у 1863 году сегодня англичец Фредерик Волтон, якого сейчас будем вас постерегать, запатентовал линолеум. Вот винт. Это не Класс. Теперь дальше поехали. 19 декабря 1915 года. И вспоминаем шедевральный черный квадрат и Казимира Малевича, потому что именно в этот день впервые обнародован 39 беспредметных, а в общем выставок среди которых и был сам этот знаменитый черный квадрат или выключенный монитор. Ну, а теперь готовьте хустинки. У 1997 года премьера американского фильма «Титани». <свес> и уже за 25 дней в, в, трансляции этого фильма на великих экранах он отбил полностью свой бюджет. У 200 oh, миллионов баксов. Как там? I see you. I feel you. <свес> Скажи, пожалуйста, сколько литров слез ты выплакала, когда подвелась к Я до сих пор слышу эту песню и продолжаю плакать. Переходимо до суто чоловічих справ. Мазерацію, вивіть собі Італія, та італійська родина, яка займається автобудівництвом. Автобудів... Так ось вони надихалися а, логотипом, точніше своїм тризубом від статуї Нептуна, яка знаходилася просто в центральному парку Болоньї. Клас братів було цілих сімей. Всі були каким-то образом прикантачені к автомобілям, в них розуміли, mm -hmm. так сказати, розбиралися, і тільки один, що був всегда, один маленький був <рес> <рес> Він малював. Це... Так, і звати його, до речі, Марио! Иоси, вот как раз Винна и таким чином Витакоша став уряды семейного бизнеса. А мы сейчас прямиком обращаемся к нашим звездам. У нас, как всегда, есть много всякого. интересного. Зирки! На этот раз мы удивляем их новым словом. Что такое маскот? Маскот? Маскот. Чего, я не знаю. Это от слова маскарад. Маскот это подразделение... Э, дресс-кода. Какой-то придумать образ. Приходи, в чем мать родила. Приходится косметолог говорить, мне нужен маскот. Так, чтобы закодироваться, никто не понял, какая у тебя маска. Ну, вам стирают все, что вам не нужно на лице. Маск. Боже мой, ни на что не похоже вообще. Это когда масло треба заливать в машину, а реально не знаешь, куда это заливать. Каким умным лицом и достоинством отвечает наши звезды, не знаю, что такое маскот? А на самом деле это узнаваемый персонаж, который олицетворяет собой некий коллектив, школу, спортивную игру, команду, музыкальную группу, например, а, ну или даже тоже рекламу, как Рональд Макдональдс для Макдональдса, или у Пинк Флойд есть символичный а, розовенький, а, розовенькая свинка. Друже, додай этому дню, больше фану, креативу и смарту. Стартап-шоу с Нескафе-3 в 1 продолжается. Далее, остальные новинки из света IT технологий. Представьте себе, в мире появились игры, симуляторы хлеба. То есть уже по продуктам пошли. Хлеба то та на... Так а... ось, сервис стрима заявил про а, створение игру симулятора который мы сейчас видим на экранах. И там вы можете брать и кровать этим хлебцем. И он постоянно хочет себе подсмажить. Короче... Это просто поведенка людини на выходных, у пятницу, за 100%. Игра называется I am bread. И для того, чтобы перемещаться по дому, игроку приходится управлять, в общем, этим хлебом. Там передвигаю его уголочки. Вот. На самом деле, э, АМ Бред находится пока что в стадии разработки. Я сейчас на эту картинку, но это просто Бред, какой-то Бред Пит. <laughs> ну, добре, у вчені взяли та склали э, голограмму, яку можна відчути. Осязаемая а голограмма, а, в которой для получения тактильных ощущений используются ультразвуковые волны. Представьте себе, то есть специальный сенсор а, позволяет отслеживать положение руки в воздухе и угу. фокусировать таким образом ультразвук, а, чтобы создавать ощущение объемного предмета. Да, в будущем будут застосовывать все это в медицине, но сначала будут как раз выпробовать на себе, на своих долонях геймеры. А компания, кстати, которая все это разрабатывает, называется Ultra Hepkins. Вот так. Но все это в будущем. До еще до будущего, то они у нас надзвичайно яркие и пятничные. Отже, мы узнаем про фейлы и вины Сары Джессики Паркер. Также приложение для тренировки нашего мозга. И зачем дети играют во взрослых. И как как на это можно зарабатывать? Об этом мы говорим с нашим гостем, директором-концептологом Kids Will, Тарновским Владимиром. Все это через час, и мы пока наслаждаемся с вами хорошей музыкой.